Я думаю, что Лорис Меликов как раз такой пример очень непростой фигуры в исторической, в истории России и Петербурга, потому что и сказать, точки отставленные, места знаменитые, имя сохраняется. Это человек, который был готов на такие решительные действия. Ради чего? Ради сохранения, спасения той самой Российской империи, в которой все народа Российской империи были гражданами, где он был одним из первых граждан. Он очень много человек решительный, человек героический, который, в общем, даже пошел ну, так на... Он и проповедовал, и принимал не очень популярные меры, и понимал, что... Может, ему еще многие скажут и не спасибо за то, что он делает, но он знал, что это нужно делать для того, чтобы сохранить ну, славу и нормальную жизнь в той стране, которой он служит. Не считаете, что он незаслуженно забытых? Ну, незаслуженно забытых не бывает, понимаете? Вот то, что мы сделаем, не возражайте, никто не исчезает никак, навсегда, да? Вот теперь школа, называем имени Лориса Меликова. Это не только 20 лет назад, мы сказали, при советской власти это не могло быть. Это и при царской России не могло быть, понимаете? У него много было людей, которые не любили, не цели. В какой-то момент приходит время, когда роль человека оценивается, и тогда он получает правильную память о нем. Так же, как вот этот надгробие, которое мы сегодня открыли. Понимаете, вот приходит правильный момент, когда нужно людей вспоминать. И об этом, так сказать, кто-то заботится за нас. Так что все бывает, на самом деле, все бывает вовремя. Вот если состоится переименование школы в его честь, как Вы считаете, это как-то поспособствует в том числе и российско-армянским связям? Я думаю, что безусловно, потому что, я надеюсь, что переименование состоится, потому что будет рассказ об еще одном Армянине, который сделал очень много для России. И это же не очень важно, это для армян важно, что он армянин. Надо уже напомнить, да, что Российская империя, это империя очень многих наций и э Цвет русской Российской империи были и э, армяне, и грузины, и немцы, и украинцы, и литовцы, и русские, и все вместе, понимаете, все это называется Российской империей, все они были русские дворяне, их так определялась их национальность, да, вот, э, я думаю, что, конечно, всякое такое переименование, оно особенно даже, может быть, как раз такое, как с Ларис э, может вызывать споры, дискуссии, и вот это дает возможность лишний раз рассказать о том, кто был человек и вспомнить историю, у нас мы говорим там хорошая память, нехорошая. Я думаю, у нас много людей не помнят вообще почти ни одного имени того времени. А здесь будет хороший повод о том, чтобы, может быть, даже остро рассказать о том, что происходило, из, чего, из, из кого, из каких действий составляет наша история.